И поэтому, чтобы не позволить себе расслабиться, термос даже не взял. Вот бутылочку воды. Сейчас наберу. Что ты? Вот, летом нас спасал этот ручеек, родничок. Ну и зимой спасал. Повернись лицом, что ты дупу светишь в экран. Так, трава сработала, ну а как дрова сырые, я не знаю. Сейчас посмотрим. Скорее всего, что потушит. Вот так. А я, честно, вот складывал это все банькой. Бревнышко на бревнышко, так, поперек и так. Чтобы от снега. И тут помост, чтобы от снега защитить. Ну так где-то подсмотрел, не думал, что все дрова, все, что здесь находится, все мокрое до середины, там, даже сердцевины мокрые. Пилу я не стал брать, думаю, полдня потрачу, вдруг не разгорится. А ну, бачу, пошло. Ну, кое-как, да. Трава сухая где-то была наверху. Вот, кстати, наверное, как совет. Траву надо собирать не в низине, потому что здесь даже с деревьев вода капает. А там все-таки ветер наверху обдувает траву. И она сухая, даже с мокрым снегом. У нас сейчас где-то плюс 2 градуса. Нет, где-то 0 плюс 1 около того. Все мокрое. Вот уже так неделю. Все вокруг мокрое, сырое. Ну, горит. Костерок горит. Собака бегает. Я сижу и слушаю. Шандарахает вокруг. Только канонада не утихает. Все время, что я здесь нахожусь, ну, замолкал. Вот артиллерия сработала, слышно. Где-то там. Вот там ставок. Где-то в той стороне. И пашет артиллерия. Может там где-то на Карловке. Где-то там. Вот, а это уже наоборот, в сторону Горняка. Вот такие дела. Что делать? Жинка вообще пошутила. Без фазана не возвращайся. Кстати, фазанов, я думал, что они перелет, ну, то есть улетают куда-то. Нет, тусят, блин. Травички, травы. От маленьких, тоненьких веток, кстати, сырых. Но когда уже трава разгорелась. Делал как по бушкрафту. Ну, шучу, конечно. Вот, состружил вот серединку тут. Валяется, работа. И тут был кусок торчал. Настругал я немножко стружки. Ну, такую жменьку. Думал, что не разгорится, потому что как-то я с такой жменьки вообще один раз она тупо потухла. А то вот вместе с травой она занялась, потом веточки. Ну, в общем, в сыром лесу можно распалить костер, если очень. Ну, правда, долго. Надо долго работать. Летом все просто. Сложил домиком, поджег и все уже. Чай, кофе, каркаде. Помню, у нас так на рынке ходила женщина. А может и сейчас ходит. Это на рынке не бывает. Вот, хорошая штука. Опа. Сажа, ну ничего. Опа. Я себе набирал воды ровно на чашку. Все, нехай заваривается. Так-то. Вот он, красавчик. Греет жопу. Такие дела. А мне возле костра нормально еще. Плюс, я говорю, где-то плюс 2 градуса на улице. Снег просто еще холод держит. Так вообще и тишина, ветра нет. Прям как погода для обстрелов, да. Чтоб порывы ветра типа снаряда не смещали. Капец, сахар. В таком вещи сахар на один раз ношу. Ну, в походе бывает в киндеры сахар насыпаю, расфасовываю их по киндерам, короче. А это с-под бахил, короче, в больнице Донецкой была такая. Автомат, там 50 копеек кидаешь, короче. Выпадает такая хрень с бахилами. Это было давно, года 2 назад. Как не выливай воду, все равно на дне капелька остается. Вот поэтому я еще чуть-чуть подкинул дровишек, чтобы подсушить. Ну и еще плюс я сейчас буду пить чай, чтобы греться. Вот. Все. Ну вот уже и допил.
Хорошо. Эх, релякс. Воскресный. Да, немножко золы на дне попалось. Ну ничего, а то ну костровый чай. Ну дал же я тебе он место выделил, мне все равно. О. Дальние, кстати, бьют такие лупашек. Какие-то серьезные ракеты пускают. Фу, походу там все это, я так понял, Петровка. И аэропорт продолжается. Сюрреализм какой-то. А мы тут сидим с Джином спокойно чаек. А там людей колошматят. Что делать? Сидеть, горевать все время. С ума сойти можно. Хоть как-то отвлечешься на выходных. На природу. Хоть не особо в тишине. Ну ладно. Не будем философствовать. Я вспомнил, как костер разжигать из сырых бревен. Сегодня mission complete. Ладно, всем пока. Что такое? Учуял, наверное, чужую собаку. Кто-то не один пришел. Ладно. Пойдет.